Вот рядом проходила дорога на Аджером, Пезмок, поселок раньше он был, Куртирос. Рядом здесь первые баржи. Вот рядом первые строительства, электростанции, лесозавод. И здесь отрабатывались технологии, заготовки древесины, обработки средневольников, заключенных путем проб жизни, смерти. Первые пробы здесь Пезмовского комбината и так далее окончились ничем. То есть их закрыли, а потом, уже когда большой террор начал в 1937 году, вспомнили вот начало и продолжили уже, образовали Локчимлак. Историю Локчимлага Анатолий Антонович Смелингис изучает уже более 30 лет. Только в Картиросском районе в бассейне реки Вычегды и его притоков Локчима и Нема были раскиданы десятки лесных лагпунктов. Крупнейшим из них был Аджером. Тогда он назывался Пезмок, как соседняя Коми деревня. До 1940 года там находилось управление Локчимлага. Сегодня об этих печальных страницах истории напоминают сохранившиеся лагерные постройки и ямы вокруг поселка. Это бывшее лагерное кладбище. Только вокруг Аджерома 10 мест захоронений, где закопано тысячи заключенных. Детям, которые уже взрослые сейчас рассказывали, тут запрещали проходить даже ямы, куда лагерь был, с трупами людей, пока не заполнится прикрытие ветком. На другой день идут уже другая яма, новая, а это уже закопанная. Вот тут кончили хоронить, наверное, в 1942 годах. Лес вырос уже после? Да, помнят, которые были пацанами. Ходили рыбачить тут, которые рассказывали. Чистое поле здесь было, ничего, все было вырублено. Когда они это видели. Названия кладбищ придумали уже сейчас, чтобы хотя бы как-то обозначить эти места. Фамилии погибших тоже неизвестны. О масштабах захоронений можно судить по ямам. Их здесь сотни. Благодаря спутниковым съемкам удалось установить и планы кладбищ. Сначала мы определяем координаты могил через спутниковые навигаторы. Потом уже наносим эти координаты на карте, на кладбище. Локчимлак просуществовал недолго, всего 3 года. С 1937 по 1940. Неперспективный Локчимский исправительно-трудовой лагерь ликвидировали. Часть лагпунктов осталась, например, в Аджероме, а часть перевели в Усть-Твым. Однако освободившиеся бараки лагеря пустовали недолго. Уже летом 1941 года сюда прибыли первые спецпоселенцы из Литвы. Среди них был и 14-летний Толис Смелингис. Нас семью репрессировали, меня, сестренку, мать, отца. Тогда мы жили в Литве, в городе Плунде. Летом, 14 июня 1941 года, домой пришли военные, гражданские. Я тогда по-русски не понимал ничего. Мать начала плакать. Объяснили, что будут переселять, а куда, неизвестно. Мне было просто интересно. Смена обстоятельств. Пацан, 14 лет. В 1941 году уже в освобожденной от буржуазного ига Литве пошли волны репрессий. Неугодные элементы попали в военные, полицейские, активисты партий и представители местной интеллигенции. По приказу НКВД 14 июня 1941 года началась массовая депортация жителей стран Балтии в северные регионы РСФСР. Только в этот день в вагонах для перевозки скота из Литвы было вывезено более 30 тысяч человек. Уже на железнодорожной станции семьи разлучали. Мужчин распределяли в одни вагоны, женщин и детей в другие. Особенность литовской ссылки. Сюда литовский этап прибыл почти без мужчин. По-моему, вообще без мужчин. Это женщины, старики, подростки, дети. Вина, в кавычках, семьи определялась по главе семьи, по отцу. Смелингисов за что выслали? Папа был учителем, директором гимназии. Он ни в какие антисоветском подполье, там еще прочих безобразиях не участвовал вообще даже. Литовский интеллигент, воспитанный на традициях здорового национализма, уважения к своей нации, к своей культуре, рассматривался советской властью как опасный элемент. Этих глав семей, их отделяли сразу от семей.
Остальных высылали как пособников главы семьи. А мужчин-то всех отправили в Красноярский край, поселок, лагпункт Решоты. Вот Решоты – это своеобразная Голгофа литовцев. С отцом семья больше не виделась. Как выяснилось позже, он был расстрелян под Красноярском. Репрессированных жителей Прибалтики отправляли на север страны, в Красноярский край, на Алтай и в Коми. Этап с ссыльными в Коми АССР до Котласа добирался на поезде. Здесь репрессированных перегружали на баржи. Через несколько суток их доставили на первый участок – Теребей. Это недалеко от Картероса. Оттуда на газогенераторных машинах по Лежневке людей отвезли на второй участок – Кияю и Собино, в один из освободившихся лагпунктов Ловчинлага, к тому времени уже преобразованный леспромхоз. Здесь был поселок, огороженный частоколом, окруженными 4 или 5 вышками сторожевыми, и внутри стояли бараки. В этих бараках вроде как зашли, мы выбирали место. Первые были никаких людей, но чувствовалось, что люди только-только ушли, и некоторые женщины нам говорили, что даже печки были теплые. Конечно, первые недели, пока мы знакомились, нас оставляли в покое, но через неделю уже всех начали направлять в лес, как мы тогда выражались, пилить дрова. И мы начали вот в этих местах где-то пилить первые бревна. Женщины были одеты, в то время в платьях, чулках, туфлях. Представить себе идти. Но мы, пацаны, нам было интересно, попилим, погуляем. Вот, а женщины не спилят одно дерево за весь день, другой день рубят сучи, гоняют комаров, то есть никакой производительности не было. Спецпоселенцы или спецпереселенцы – это особая категория репрессированного населения СССР. Их выселяли из мест проживания в отдаленные районы страны без суда и следствия. Только в Коми с 30-х до середины 40-х годов было более 100 тысяч переселенцев. Если север Коми АССР был отдан под ГУЛАГи, то центральные и южные районы были ориентированы под спецпоселения. Всего на территории Коми было более 200 таких поселков. Спецпоселенцев высылали именно с тем, что они будут работать в местах спецпоселения. Только без конвоя, под присмотром, и не дай бог уйти из поселка или с работы без разрешения коменданта или бригадира. Это уголовное преступление, за это предусматривался суд и срок. Причем они получали паёк за то, что работали. Это в отличие от осужденных, на спецпоселение высылали семьями, по 8, по 10 человек. Вот в семье, там, скажем, молодые, вот папа с мамой, у них там 5 малолетних детей, и при них еще бабушка с дедушкой. Работают только папа с мамой, малолетние дети, куда их? Или старики. Им паёк не выдают. И 2 работающих должны кормить всех. Поэтому и умирали-то прежде всего старики и дети. Я тогда был пацан, мне просто было интересно. Вот. Женщины, конечно, они, такой разговор, война долго, мол, не будет, кончится, тогда ли определиться. Женщины так и надеялись, что даже Германия победит, но уже позже говорили навечно, уже потом, через месяц-два. До начала я не обращал это внимания даже. Мне природа была интересна, лес, там речка, рыба. Мать Анатолия Смелингиса в годы Первой мировой войны работала сестрой милосердия в России и хорошо говорила по-русски. Возможно, знание языка ей помогло устроиться на работу истопником в баню. Сам же Анатолий ни слова не понимал по-русски. Зато хорошо освоил немецкий, французский и математику. Последнее и пригодилось в лесу. Подростка определили рабочим по приемке леса. Он измерял диаметр и точковал деревья. Мастер, который принимал при заготовке леса, диктует писать. Он взял меня маркировщиком, фанерная такая дощечка дается, кусок стекла, карандаш. Он меряет, говорит такой сорт, говорит такая длина, я точкую.
Пишу. Зима уже наступает, ноябрь, уже был снег, обуви не было, рукавицы какие-то мать вроде достала. Я быстро точковал, быстро цифры запомнил и даже на глаз начал определять диаметр. Он сидит у костра, а меня вот там вырубленный лес мерить. И в другой раз мне идти лень, я говорю, диаметр такой длина. Он проверит и удивляется, говорит, это как-то точно. Потом получилось так, его забирают на фронт. Мужиков никого нет, тогда оставляют меня. Немец его остался. Каждую неделю в спецпоселении прибывали новые люди разных национальностей. Все они составляли основную рабочую силу в леспромхозах в годы войны и первое послевоенное десятилетие. По словам Анатолия Антоновича, в Собино были поляки, литовцы, финны, эстонцы, турки, китайцы, корейцы и даже иранцы. Каждое утро линейка, развод, все выходят, начальник, десятники, бригадиры, уже градусов, наверное, по 30 мороз. Я сам мерзну, слабо одет. Вот этих троих или четырех отвезешь вот сюда, говорит, на делянку рядом, покажи, как пилить. Ну, я их веду, они едва идут, несу пилу еще им, они топоры несут. Пришел, вот показывает дерево, они не понимают меня, я их не понимаю. Вот я показываю, спилил им сухостой, они стоят вот так, мерзнут. Моя, говорит, пекаль, моя повал, не умею. Я спилил, распилил на чурки им, расколол, разжег костер. И вечером приду принимать. Пилите вот это. Обошел других, уже темно. Иду, думаю, что спилили, нет, принять надо. Подхожу, костра нету, что-то неспокойно. Они сидят уже вот так, мертвые. Стронулся, один упал. Вот, я жутко испугался, конечно. Костер, как я подложил, так и остался, даже чурки не подложили, все замерзли. Потом я долго по ночам боялся. А сейчас это прошло, даже не верится уже. Второй год войны был особенно тяжелым. Продуктов питания не хватало. Голод, холод и болезни унесли многих в могилу. Чтобы хоть как-то спастись, люди шли на отчаянные меры и расплачивались за это ценой собственной жизни. Закон о 3 колосках не обошел и спецпоселенцев. В 1942 году мать Анатолия Смелингиса арестовали за то, что она принесла из конюшни горсть овса, чтобы накормить детей. Ее увезли в Чов. Уже после войны дети узнали, в тюрьме мама умерла с голоду. Младшую сестру Риту определили в интернат. Анатолий же продолжал работать в лесу. Мирного населения рядом практически не было. От Собино к Арткероз в 12 километрах. Но ссыльным нельзя было покидать поселок без разрешения коменданта. Да и бежать было некуда. Вокруг глухая тайга до болота. Хотя с местным населением, спецпоселенцам контактировать все же удавалось. Вырубленный лес к реке вывозили на лошадях местные колхозники. Коми, девушек, женщин каждую зиму мобилизовывали в военное время вывозить заготовленный лес к реке для сплава. Я с ними встречаюсь, мне интересен был язык, а они по коми, они по-русски тоже не говорили. Я очень быстро с ними общий язык находил почему-то. Даже не делились иногда. То картошка, то другое, третье вот дадут мне, а я вечно голодный был. Трудоспособный контингент прибывал постоянно. В лесу трудились тысячи людей. Многие впервые в жизни брали в руки топор и пилу. Конечно, о выполнении плана по заготовке леса речи не шло. Нужные цифры зачастую рисовали. Ну, я кубатуру почитаю, напишу, как умею, фамилию, приношу, начальник, мало. Как это мало? Нормально. Иди прочитай. Так я прочитаю, все нормально. Мало матом на меня. Потом я дошло план на место 30-40 метров. Я это принял. 5 или 6 кубометров. От меня, говорит, расстреляют. План, война. Надо добавить. Я добавлю мало. Я уже добавлял, он сам распределял. Одну сосну спилят, по 4-5 сосен добавлял ровно, чтобы шла вот такая туфта. Холод, голод, невыносимые условия работы в лесу научили людей выживать и приспосабливаться. Иначе никак.
Чтобы не умереть с голоду, ели камбий – мягкую оболочку сосны. После одного такого случая Анатолий Антонович чуть не умер от боли в животе. Китайцы же ловили собак и крыс. Китайцы работали на погрузке, не на валке. Их поставили грузить бревна ручную на машину, не молодые. Поначалу для меня все одинаковые. А потом начал замечать, что их не 12, допустим, грузчиков, а 13. Один у них постоянно добывает пищу где-то. Отлавливает собак, кошек. Они меня подкармливали. Я им помогал. Погрузят машине. Идем, Толя, мало-мало кушать. И они по-китайски. Через уже месяц-два я уже начал понимать. К концу войны китайцам выдали паспорта и разрешили покинуть СССР. Почти все, кому посчастливилось выжить, вернулись домой. С одним немолодым китайцем, вспоминает Анатолий Антонович, сложились теплые дружеские отношения. Он стал вместо отца литовскому подростку и даже звал уехать с ним в Поднебесную. Толя говорит, я уезжаю в Китай, давай поедем. Я говорю, меня никто не пустит. Я, говорит, тебя усыновлю. А я говорю, что я там в твоем Китае буду делать? Пару раз потом, но поедем. Я так и не поехал. А иранцы очень гордые, высокие, худые, слабые, конюшни, убирали там лошадей, кормили, уже на тяжелые работы их не отправляли. Вот такой факт. Лошадь подыхает. Они перерезают горло, наливают кровь, пьют и мне дают. Я чуть отхлебнул тоже. И говорят, чтоб Сталин подох с таким тостом. После войны сестре Рите удалось вернуться в Литву незаконно. Анатолий же остался в коме. Уже в конце войны он заболел тифом и попал в больницу в Карткерос. В больничной койке провел несколько месяцев. Но именно этот случай определил всю его дальнейшую судьбу. После выздоровления Анатолий Смелингис должен был вернуться в спецпоселение, но его оставили работать в больнице завхозом. Затем он стал бухгалтером, сначала в райздраве, а затем в школе. Здесь уже Анатолий Антонович начал вести кружок по шахматам, а вскоре увлекся турпоходами со школьниками. Уже поставили мастером, надо было найти лес, чтобы удобно его заготовить, вывести. Я уже по лесу ходил самостоятельно один и отбирал. Вскоре Анатолия Антоновича назначили директором Дома пионеров, которым он руководил около 40 лет. При Доме пионеров Анатолий Смелингис создал известный и существующий поныне туристический клуб «Белка». С ребятами он объездил всю республику, сплавлялся по рекам, изучил Карткеросский район вдоль и поперек. А в 1964 году, благодаря Анатолию Смелингису и его ученикам, открыли ботанический заказник Локчимский, где растут вековые кедры. А из собранных в походах старинных вещей, разных геологических находок, был организован небольшой музей при Доме пионеров. Кстати, именно коллекции Смелингиса легли в основу Карткеросского краеведческого музея. По-моему, обыкновенный воин, обыкновенный, который рисует ничем не выделяющийся воин. В том, что у Карткеросского района появился свой бренд «Железный человек Кыртайка», прямая заслуга Анатолия Антоновича. Именно он взялся за развенчивание мифа о злом колдуне Кыртайке, державшем в страхе местных жителей. По мнению краеведа, Кыртайка никто иной, как выходец из Новгорода, кузнец. До прихода московской власти в коми-земли здешние жители платили дань Новгороду, а наличие железной руды делало эти места привлекательными для кузнецов. Кстати, богатства в недрах земли отразились и на местной топонимике – Кыртвист, Кыртяг, Карткерос. О местных достопримечательностях Анатолий Антонович готов рассказывать часами. Коми, куда его привезли насильно, полюбилась и стала для него родиной. Я говорю на коми и на литовском. Практики нет, не имею. В Литве, когда бываю, первый день трудовато, а уже на другой день не затрудняюсь. Ну, скажите нам что-нибудь по-литовски. Nu, kā jūs norėtumėte žiūrėti, kas jūs įdomauja, klausiu, ar patiko ne mano atsakymai jūs. Я спрашиваю, вы довольны моими ответами? Перевожу. Да, довольны. А по коми? Кажете мне, чорнітиме микид.
Сестра Анатолия Смелингиса живет в Литве. Многие друзья краеведа, попавшие в Коми еще детьми, тоже покинули север. Возможность вернуться на родину была и у Анатолия Антоновича. Но на вопрос, а могла ли сложиться жизнь по-другому, у него один ответ – «Я нужен здесь». Сестра говорит, прямо дурак, все, свой Коми нашел. Я ей не могу объяснить тоже вот до сих пор. Она не понимает, я ее не понимаю. Она уехала с польскими детьми. Я его провожал, и она в течение 2-3 лет пряталась. В Литве тогда ее подполье было, советская власть. Она, оказывается, 30 лет боялась. 15 лет назад Анатолий Антонович получил литовское гражданство и благоустроенную квартиру в Литве. На родине он бывает, но уехать насовсем и не думает. В Коми работа, близкие люди, дом. Хотя квартирку в деревянном бараке трудно назвать полноценным домом. Она давно уже непригодна для житья. Но он не жалуется. К тяжестям и лишениям привык. Суровые условия спецпоселений закалили. Ну, сварили, сделали, испекли, все свежее. На завтра он уже это не ест. Поэтому-то я тоже думаю, что это влияет на его долголетие. Меня голод научил. И голод. Да, он говорил, что... Сожрать сразу, Да. что есть. Здесь в квартирке вся жизнь краеведа-исследователя. Многочисленные документы, бумаги, описания находок. Супругой и верной спутницей Людмилой Николаевной они собрали уникальную коллекцию прялок. Объездили все карткиросские деревни. И сегодня они продолжают трудиться. Последние лет 30 Анатолий Смелингис посвятил изучению истории Локчимлага. Именно благодаря супругам возле трассы у поселка Аджером установили памятник узникам лесных лагерей. Здание бывшего лазарета, где привозили сразу заключенных, которые отбывали карантин, там неделю и так далее. На этом здании там даже, говорят, расстреливали людей. Память о всех погибших, установлен этот памятный знак. Камень, валун ледникового происхождения, нашла королева Людмила Николаевна. Установлен память погибшим в лесных лагерях. Тайна о гибели узников лагерей многие годы хранилась под 7 печатями. Получив рассекреченную информацию, родственники сегодня находят места заключения своих отцов и дедов. Вот этот крест привезли из Челябинска, внуки одного из осужденных. Сам обыкновенный конюх был обвинен, что он хотел убить Сталина. И его, значит, осудили на 10 лет. Через полгода он здесь погиб. Его уже внуки, когда получили документы, там написано «погиб в Локчимлаге». В поисках он нашел реку Локчим, сделал сам крест, осветил из Челябинска, взял свою семью, жену, детей, приехал. Тогда неведомый мне москвич Черков позвонил в Сыктывкар мне по телефону. Мне сказали, что вы можете помочь найти место, где похоронен мой отец. Я получил справку из нашего архива МВД Коми, что он похоронен на кладбище инвалидного лагпункта НИЦ в Карткиросском районе. Я понятия не имел, где эта НИЦ находится, но я зато понятия имел, что в Карткиросе есть Смелингис. Мы отправились по лесной дороге, доехали, вот он показал ему кладбище. И теперь этот человек уже 20 лет мой друг и друг Антоныча. Таких историй много. Каждый год на кладбища в окрестностях Аджерома и других бывших спецпоселений, многих уже и на карте нет, приезжают родственники безвестно сгинувших в лагерях узников. Здесь, в окрестностях Аджерома, все напоминает о событиях 80-летней давности. Это место называют «Красный маяк». Здесь до сих пор стоит здание электростанции Локчимлага. Первая стена 10 метров вот такой толщины из таких камушек. Где-то делали здесь кирпич, клали сырой кирпич. Далее идет обожженный. И в 1930 году, 1 мая, уже электростанция дала ток. Тут стояли громадные немецкие дизеля. День смерти Сталина, 1953 год. Работают тут парни, один финн, один немец, один украинец и один русский. Им сказали, когда будет 12 часов в поселке Пезмок митинг, дать гудок. Как раз был мороз, дернули
парни пошел и не стал сирена. Всех их забрали, чуть не посадили. А Джеромом поселок стал называться только в 70-м году. После ликвидации лагерные здания и постройки перешли населению. Бывшие узники и охрана стали жить бок о бок. Сохранилась и лагерная топонимика. Местечко Кремль, там жил руководитель лагеря. А это то самое место, где жили китайцы, попавшие в Коми за переход границы. Его до сих пор называют Шанхай. В Шанхае, говорят, была самая большая смертность. А это уже бывший аэродром. Занимал большую площадь, сейчас его остатки. Прошло 70-80 лет, до сих пор здесь ничего не растет. Под мхом слой глины утрамбованной. Годы войны здесь садились американские Дуглас транспортные. После войны этот аэродром служил запасным для Сыктывкарского аэродрома. Вопрос возникает, зачем простому такому лагерю такой огромный аэродром, непонятно. И начальник лагеря по рассказам еженедельно летал в Москву в ресторан. Помнят старожили огромные ангары. Это был собственный аэродром лагеря, называемого Локчемлагом. Подобные экскурсии Анатолий Антонович проводит часто. Для родственников узников лагеря, журналистов, студентов. Прошло более 80 лет после ужасных событий, но до сих пор много белых пятен, неразгаданных тайн, над которыми и продолжает работать Анатолий Антонович. По-моему, человеку придает энергию, хорошую энергию, когда он делает добрые дела. И, по-моему, передается энергия от тех положительная, для кого он делает добрые дела. Я понимаю, что это жутко ненаучно, но, по-моему, это все равно так. Вот Антоныч всю жизнь делал добрые дела. Ему постоянно некогда. Он к нам приходит, фонд покаяния, когда приезжает по делам. И его с Людмилой Николаевной чаем-то невозможно напоить. Им некогда. Они прибежали, рассказали, бумаги оформили. Все, они побежали дальше. 4 октября краевед, турист, педагог, исследователь ГУЛАГа Анатолий Антонович Смелингис отметил 90-летие. В это трудно поверить. Бодрости и любознательности в этом, мягко говоря, немолодом человеке больше, чем 30-летних. Он продолжает трудиться в Центре дополнительного образования, руководит отделом патриотического воспитания детей и сотрудничает с фондом покаяния. Совсем недавно Анатолий Антонович освоил компьютер. Для работы меня интересно, меня помогает, что мне надо находить в информационном пространстве общения, новости сразу узнаю, приспособился к нему. Аватарка, фотография на странице Анатолия Антоновича в соцсети «Зеленая лягушка». С юмором и с глубоким смыслом, с легкой руки супруги. Он, как одинокая лягушка на кочке среди болота, пытается громким «ква» донести до нас о чем-то важном. Болото, вот типа сегодняшнее общество в болоте, это одна на кочке, ква-ква-ква-ква, остальные не слышат. Мысль пришла и поставил, но на самом деле так и есть. История жизни Анатолия Антоновича Смелингиса могла бы стать отличным сюжетом для большого жизнеутверждающего фильма о вере в лучшее, любви к людям и вечных ценностях. Антоныч, именно так называют местные Анатолия Смелингиса, всегда готов прийти на помощь. Одни всегда расписаны по часам. Возможно, в этом и есть секрет его долголетия. Хотя, как утверждает он сам, никакого секрета нет. Надо просто уметь радоваться жизни, быть нужным и заниматься любимым делом. Никакого секрета нет. Мне просто интересно, мне удается этим заинтересовать и других людей. Я очень любопытен, вижу свой подход, ищу другие варианты, потому что есть и другие пути. А что у меня 90 лет, ну что поделаешь, жизнь же не стоит на месте.